В этом кабинете учащиеся Костеревской школы номер 2 занимаются исследовательской работой, и уже есть не одна победа в престижных конкурсах по экологии. Кабинет оборудован интерактивной доской, есть витрины экосистем родного края, чучело зверей и птиц. Алексей Сазонов в 7 классе. Биология – любимый предмет мальчика. Сейчас он занимается изучением муравьев. Мы занимаемся муравьями для того, чтобы представить этот районный конкурс. Тебе это интересно? Мне это очень интересно. Костеревская средняя общеобразовательная школа номер 2, одна из старейших в нашем районе. Была она построена в 1938 году. Сегодня здесь обучаются около 300 учащихся. Говорят, что нравится обстановка и теплая атмосфера. А вот чего не хватает, ребята расскажут сами. Хотим, чтобы сделали нам большой спортзал. И желательно еще актовый зал, чтобы было 2 зала. А почему? Что хотите, чем заниматься? Хотим заниматься спортом прямо в школе, а не ходить куда-то, потому что это крайне неудобно. А в актовом зале проводить мероприятия. С точки зрения содержания школы богатая. Но с точки зрения материальных, конечно, состояния школа требует модернизации. Точки роста у нас нет, но у нас работает кванториум. Школа является базовой по обучению детей робототехнике, программы 3D. С рабочим визитом учебное учреждение посетили глава Петушинского района Елена Володина, глава администрации Петушинского района Александр Курбатов и заместитель главы администрации Петушинского района по социальной политике Александр Безлепкин. Обзорную экскурсию гостям провела директор Светлана Матюнина. Посмотрели кабинет труда, русского языка, биологии, столовую, состояние коридоров, фасада. Спортивного зала на данный момент в школе нет. Приятно от того, что действительно проект строительства спортивного зала уже есть, он прошел экспертизу, и совместными усилиями будем надеяться на то, что в ближайшие годы этот зал рядом со школой будет построен, и это зал будет прекрасным местом проведения досуга всех школьников и всех жителей города. Сейчас самое главное — эту проектную документацию, нам ее реализовать и воплотить в жизнь. Для этого тоже потребуется ряд управленческих решений, поиск источника, поиск возможностей, активность на предмет участия в программных продуктах областного масштаба, может быть и федерального масштаба. Мы этим вопросом будем серьезно заниматься, будем на результат рассчитывать. Рабочие визиты в образовательные учреждения руководителей района станут традиционной. Так будет проще ознакомиться с проблемами школы и детских садов, а значит, скорее их решить. Татьяна Найдюк, Владислав Лещук, Кирилл Гримаев, телевидение Петушинского района.